Итак, всем привет! Сегодня с вами я, Кристина, и вы на канале Яна ЛПС Шоу. И сегодня я снимаю ЛПС «Правда или действие». И сегодня со мной Карина, хай, а также мой парень Джексон, здоров. Его друзья Карина, привет, и Марина, здоров. Ну и мы начнем правду или действие. И кто начинает? Давайте я. Правда или действие? Ну, пожалуй, действие. Окей, твое действие. Подойти к любому прохожему и станцевать с ним танец маленьких утят. Ну или там сплят. Что? Я не хочу позориться. Давай, я не виновата. Это задание задали подписчики, так что делай. Ладно. Просто проигрывать не хочется. Ладно, пойду. Через 5 минут. Ладно, я выполнила, пойду. Ну все, я выполнила, довольно? Угу. Ладно. Ладно, теперь ты ему задаешь. Ладно, правда или действие? Ну и, пожалуй, я выбираю правду. Ты любишь Кристину? Конечно, безусловно, она моя девушка, поэтому она мне очень нравится. Ладно, теперь ты мне задаешь. Правда или действие? Пожалуй, действие. Ну ладно, тогда твое действие.